Кашель– это очень неприятная и надоедливая вещь. А когда болеет и кашляет ребенок, да еще и твой, то начинаешь сильно переживать. И сегодня я вам расскажу, как лечение обычного кашля может вызвать серьезные проблемы с памятью. В чем суть? В большинстве лекарств от простуды и кашля присутствует кадеин– вещество, которое обладает обезболивающим и слабым наркотическим эффектом. Продавать без рецепта на территории в нашей стране категорически запрещено. При передозировке кадеином появляется куча симптомов, которые лучше бы не появлялись. 14-летняя девочка в течение 14 дней болела, и в это время она принимала по предписанию врача по 2-3 ложки препарата от кашля в день, которые содержат тот самый кадеин. Сначала все было хорошо, но спустя какое-то время у девочки появились странные симптомы: сонливость, головная боль и прочее. Во время домашнего задания она могла непроизвольно переходить с родного языка на изучаемый, а также не могла формировать новые воспоминания. Так она могла сказать маме, что выполнила домашнее задание и хорошо это помнила, хотя даже и не притрагивалась к нему. Хорошо осмотрев девочку, врачи нашли возможную причину всего этого. Это передозировка кадеином. Девочка не превышала суточную дозу, но она пила дольше положенных 3 дней. Напоминаю, передозировка кадеином может повлечь серьезные последствия, поэтому четко исполняйте предписания врачей. Как вам новый формат? Пишите комментарий. Но не пишите то, что он украден, так как это не является интеллектуальной собственностью. Фантом, давай коллаб. Берегите себя.